Николаевский муниципальный коллегиум имени Владимира Чайки и издательство Оксфорд University Пресс сотрудничают уже два года. И результат такого взаимодействия не заставил себя ждать. В прошлом году в учебном заведении открылся Оксфорд Elementary Колледж. Мы проводили достаточно много семинаров, преватели проходили много тренингов, потом мы начали менять систему обучения и изучения иностранного языка здесь. И вот на, в этом году Оксфорд, как бы, приехал сюда, посмотрел на то, что происходит и присвоил достаточно высокий статус о том, что действительно данная школа, она сейчас находится в направлении движения к оксфордскому качеству. Ну, во-первых, это подтверждает тот факт, что действительно здесь есть достаточно высокий уровень преподавания иностранного языка. Оксфорд университет пресс это прежде всего наивысшие стандарты образования, качество образования, учебной литературы, которые мы предоставляем, которую с успехом используют учащиеся данного учебного заведения. Мы, Понимаем, что это для детей, для выпускников. Це саме престижне, тому що е, можливості вивчити поглиблену англійську мову усіх стовідсотково мало, але якщо ми співпрацюємо, йдемо на цьому шляху, і підтримка і методична, і літературою і фахівцями дає можливість, що ця краща наша частина української інтелігенції випускників Миколаївського муніципального колегію будуть вільно володіти не тільки українською як державною, а і англійською як міжнародною мовою. Именно для школьников в четверг в муниципальном коллегиуме организовали семинар презентацию Оксфорд Дэй. Лекция на английском языке, которую для старшеклассников подготовили методисты Оксфорд Университи Пресс, заинтересовала детей, ведь большинство школьников понимают без знания английского в современном мире не обойтись. У сучасному світі дуже важливо бути інтернаціональною людиною, могти уміти спілкуватися із людьми з людьми з різних країн. І, звичайно, така мова міжнародна, як англійська, має велике значення. Це якась утилитна мова, яку можна використовувати для перекладів, знову ж для спілкування. Це базова мова, яку необхідно, на мою думку, вивчати. Впрочем, в этот день в коллегиуме тренировали не только школьников, но и преподавателей. учителям продемонстрировали как можно использовать в обучении образовательные игры. Щоб учители працювали за цими підручниками оксфордскими, вони повинні перш за все працювати над собою. Завдяки центру Лордан ми маємо змогу проводити семинары навчальні для учителей, і вони постійно розвиваються. А завершился оксфорда в коллегиуме турниром по игре интермафия. Мы даем возможность детям добыта получать баллы, которые позволят им дальше набирать очки и участвовать в розыгрыше главного приза. Причем самое интересное, что за счет того, что этот турнир уже проводится не первый раз и не первый год, как бы мы видим, что в общем -то, у нас участников достаточно много, потому что у нас по предварительной регистрации таких 10 человек. Интеллектуальные игры, уверен Рустам Рахимкулов, для детей необходимы, поскольку развивают личностные качества, учат работать в команде, а также мотивируют к изучению английского языка. Поэтому такие соревнования в Николаеве будут организовывать и в дальнейшем.